Всем привет! Это компания Pop Music, и мы хотим вам показать MIDI-клавиатуру Akai Advance 25. Это MIDI-клавиатура топового уровня. И первое, что бросается в глаза, это сочный дисплей. Такое ощущение, что вы смотрите в экран дорогого телефона. И можно заметить, что настройки основных редакторов, таких как Logic, Cubase, Ableton, Fruity Loops и так далее, здесь уже имеются. Вы просто щелкаете, настраиваете, и вообще настройка происходит очень просто. И как у всей продукции Akai, здесь очень качественные прорезиненные пэды. Здесь они еще и подсвеченные. Крутая клавиатура, полувзвешенная, отвечающая на скорость нажатия, и есть функция после касания. Большие колеса Pitch Bend и модуляции. Давайте проверим отзывчивость клавиатуры. И проверим чувствительность пэдов. Либо эту чувствительность можно выключить. Я думаю, битмейкеры оценят эти пэды. Также такие функции, как арпеджиатор и Not Repeat, конечно, сделают ваш творческий процесс намного интересней. Давайте посмотрим, как работает арпеджиатор. Мы берем звук, включаем арпеджио. Классно то, что здесь есть вот такая панель, где вы можете выбрать уже основные доли. Сейчас стоят четверти, ну вот для наглядности 16-е. Также есть кнопочка Latch. Чтобы зайти в более обширные настройки арпеджиатора, мы нажимаем, удерживая кнопку Shift и ARP. Итак, здесь есть основные рисунки. Мы можем их проверить, несколько вариантов. Range — это насколько октав, да, будет раскидывать. Также есть длина ноты. Скажем так, такой гейт. Тоже вот эти длительности, которые мы делали на этой панели. Если вам удобно, вы можете здесь настраивать. Если удобно здесь, ну, то есть это уже в лайве, да, то, наверное, лучше все-таки этими кнопочками переключать. Также есть свинг. Послушаем, как работает свинг. Вот так. Еще несколько вариантов арпеджиатора. В общем, вариантов много. На задней панели инструмента имеется разъем для педали экспрессии, разъем для педали сустейна, MIDI in, MIDI out, USB для соединения с компьютером и разъем питания. Итак, мы назначили на регуляторы некоторые параметры синтезатора. Вот мы можем видеть, что здесь назначена атака, а здесь срез фильтра котов и резонанс. Очень плавно все реагирует, что приятно. Итак, все настройки, которые есть вот здесь на передней панели, вы можете увидеть и на экране, как мы и говорили. Вы можете поменять цвет каждого пэда, что очень удобно. Более тонко настроить sustain и так далее. Давайте попробуем записать какой-то трек с помощью этой клавиатуры. Давайте для начала запишем бас.
Подпишем клавиши. И запишем перкуссию. Кстати, что удобно, то что вы можете переключать банки и прослушать все звуки, которые находятся, вот, ну, например, на пресете ударных. Возьмем такой колбел. И давайте подпишем хай-хет. А теперь, используя функцию Not Repeat, мы пропишем быстрые части нашего хай-хета. Проверим. Отлично. А теперь пропишем бочку. Выключаем Not Repeat. Но так как я далеко не барабанщик, выставляем обратно Quantize. Пропишем малый барабан. И можно под это немножко поиграть. Главной фишкой этой MIDI-клавиатуры является приложение VIP Virtual Instrument Player, который позволяет вам объединить все ваши любимые плагины в одном приложении и легко управлять ими прямо с MIDI-клавиатурой. Всеми параметрами легко переключаться от одного к другому. Также делить клавиатуру на зоны и использовать одновременно несколько плагинов. VIP может работать как в редакторе, так и как независимое приложение. И я считаю, что это действительно очень полезная фишка, которая упрощает работу с VST-плагинами и библиотеками сэмплов. К сожалению, мы не можем вам подробно показать, как работает VIP, потому что Akai предоставляет это приложение после покупки инструмента и регистрации его на сайте. Но на YouTube существует приличное количество роликов, которые показывают подробно, как его установить и как пользоваться.